Севастополь розривається від вибухів і не тільки він атакам все атакують, скиглить про кремлівська тамтешня влада. Що робив Красіков при зустрічі з яким Путін каже здорово для кремлівського диктатора та вбивці номеродин в світі, і як Європа починає вчитися жити без сполучених штатів Америки? Всім нам рано чи пізно треба вчити поклад, вчитися покладатися лише на себе. Про це не тільки говоримо просто зараз. Ірина узлова ім'я, зі ім'я Борис Цізнгаузен, політтехнолог Борис. Вітаю. Рада бачити. Слава Украине! Вітаю, героям слава! Так поспішаю перейти до нашої улюбленої рубрики, як палає в окупантів тимчасово окупованому не їхньому Криму, що всі слова в одне, як бачите, з'єднує. Ну що ж, неспокійна запекла нічка, а то ж уже Оксамитовий сезон наближається. Бориса разом з ним наближається і збільшена кількість вибухів. в ПВО СКАТЕКА, атакам з фаєршоу, які лунали в тимчасово окупованому Криму. Севастополь гучно, Балаклава, голосно. Саки, Євпаторія, Сімферополь неспокійно, близько пів на другу ночу, вночі вибухи. Лунали від Севастополя до Балаклави, а також і в Паторії та Саках. Гауляйтер мишко розважає, стверджує, що в місті, звісно, вже тривала робота сил ППО і засобів їхньої неславної протиповітряної оборони. Але при цьому каже, що ж теж треба зафіксовано повідомлення про те, що в районі вулиці Хрустальова впала частина збитої ракети. Бачимо, що курсували. Автівки правоохоронців також їхали, можливо, очевидно, швидкі окупаційний чиновник додав, що також уламки буцімто збитих повітряних цілей впали в районі вулиці Симонка та Учкуївки, Остраякова, Пилипенка та морських піхотинців. Що ж, Борише, що відомо, хто чим і що збивав, і де попадало, які можуть бути потенційні наслідки? Чи можемо казати про масовану атаку на Крим цього разу? Ну, прям не очень-очень массированно, но довольно эффектно и эффективно. Mm -hmm. То есть вот я очень хорошо вспоминаю э, начало, как бы после полномасштабного вторжения, когда вот из Крыма, я же из Крыма, э, те, с кем я ну э, окончательно как-то за завершил общение, э, в самом начале звонили, и говорили: ну зачем вы сбиваете э, ракеты? Они летят только по военным целям. Зачем вы сбиваете? И они потом падают на жилые дома, вы не сбивайте, не трогайте их, мы уничтожим все военные цели, и потом Путин придет, проведет парад, и мы вас спасем. То есть uh -huh. на, ну, на реплику, что вы нам тут вообще не упали никак, и сидите у себя в болоте, и спасаете сами себя, они не реагируют. Вот у меня теперь встречный вопрос. Зачем вы над Хрусталева, над Острякова, я там, кстати, свое детство частично проводил, сбивайте атакамсы. Они летят только по военным объектам. Не нужно их трогать. То есть, вот, судя по всему, там на генерала Острякова, проспекте генерала Острякова, где-то в технический этаж, это Развожаев там уже отрапортовал, попала часть ракеты, и суббоеприпасы, вот были фотографии, находят где-то там над густо населенным районом генерала Острякова. Он берет свое начало прямо из центра самого и идет вот туда, там большой раньше рынок был, пятый километр, но ну, вот как аналог Одесского седьмого, но поменьше. Так вот, вот главный вопрос. Вы зачем это делаете? Сейчас по Севастополю будет информация, куда прилетела. Но есть уже информация, что на Караньском плато это между Фиолентом и Балаклавой. Это прямо вот над Балаклавой э, такая. Там э, воинская часть ракетчиков находится туда. Месяц назад очень удачно прилетела по складу шахедов. Под сотню шахедов были уничтожены. И также были там уничтожены инструкторы и курсанты, кто учится там эти, эти шахеды запускать, управлять. Там на вот этой, как это называется, гора Каябаш, вот, Кая – это скала, Баш mm – -hmm. голова с тюркских, там находится позиция российских ПВО. Раньше там находилась позиция наших ПВО, С-300 там стояли, там остатки таких бетонных сооружений, там еще при обороне Крыма там находились очень серьезные такие 21-я батарея, по-моему, там располагалась. Ну, в общем, туда прилетела сегодня и вот ждем окончательного подтверждения, но вроде как. Повредили четыре пусковые установки С-400, комплекса «Триумф» от этого, и РЛС. Это очень хороший улов. Там спутники показывают пожары в трех точках, поэтому ожидаем. Могло э, чуть э, западней снова прилететь по этой воинской части ракетчиков. Там тоже сейчас ну, грохотало знатно, поэтому... Как это? Может, не так много, местные рапортуют о сбитии четырех ракет, четырех целей, но атака была комбинирована: дроны были и были атаканцы, то есть, вот ожидаем подтверждения. И очень интересно, куда же попали в Севастополе, потому что, судя по грохоту и вот по тому видео, которое видел я: взрыв был не в воздухе, естественно, а на Земле, куда попала скоро. Узнаємо, хоча що там, хто е там командні пункти якісь, Чорноморського флота там такового, вже ні. Та. А що це вже як і самого власне флота, а не лише командних пунктів. А, а Борися, а що ще там залишилося такого стратегічного важливого для окупантів? І чи перебазовують вони, як говорить наш части гість Роман Світан, свої бази в глиб півострова зараз? Що відомо вам? Да там много чего интересного. То есть нужно понимать, что Крым э, готовили к э, ядерной войне в советское время. Весь Севастополь э, из, изрыт подземными тоннелями, э, способными там, чуть ли не вагонетками или там, небольшими составами перегонять а оружие. Там куча замаскированных этих э, З, ЗКП. там И в Верхний Садо мы туда уже били. И, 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 и по Крыму огромное количество объектов, которые россияне раз консервировали и начали, значит, восстанавливать еще со времен советских подготовки к ядерной войне, поэтому очень много целей, но и очень много важных целей уже не существует. То есть как минимум все точки, где, ну большинство точек, где Россия увлекалась, скажем так, спутниковыми э, изучениями, управлениями различными, антеннами, антенны восстанавливала, перевозила, то часть у нас забрала, э, часть своего довезла, но, в общем, и на Айпетре, и во многих других точках уже прилеты были. Э, поэтому там бить, бить, не перебить еще по военным объектам, но про, справ Светан э, есть подтверждение, что россияне перебрасывают как минимум авиацию, даже не то что вглубь, а на восток, вот туда mm -hmm. на Керченский полуостров и в начало Керченского полуострова, там где перешеек, они сейчас вот двигают это все туда, потому что понимаю из, из западной с западного берега Крыма забирают часть систем противовоздушной обороны. То есть я mm -hmm. думаю, что взамен тех, которые вот уничтожаются Туда ничего не подвозят, а как раз э, те, которые на смену прибывают в системы ПВО, их отправляют охранять э, Керченский полуостров и Кащееву иглу Путинский-Керченский мост. Но судя по тому, что прямо в расчет С-400 прилетает не сильно, они справятся, когда будет действительно массированная комбинированная атака. Ми сподіваємо, що вони взагалі ні з не впораються, якомога швидше дадуть драпа з території нашого півострова, а не їхнього, якщо вони, звісно, хочуть Вціліти, а не збивати ракети собою за німінням ППО і здорового глузду під час процесу обміну ув'язненими у представників США не було жодної взаємодії безпосередньо з Путіним. Говорить про це радник президента США з нацбезпеки безпеки Джек Саліван на це безпосередньо Іван Гершкович і інші громадяни Сполучених Штатів Америки приземляються. Байден зустрічає Камала Харі. Зустрічає, обіймаються рідні. Зустрічають як додав Саліван, Байден дійсно брав участь у переговорах щодо звільнення ув'язнених. Утім, сам Байден каже, що не Утіним і не потрібно з ним говорити. Що ще детальніше про ем, прорив дипломатії та дружби сказав поки що нинішній очільник Білого дому? Давайте ми послухаємо разом і повернемось. Угода, завдяки якій це стало можливим, була подвигом дипломатії та дружби. Кілька країн допомогли це зробити. Вони, на моє прохання, долучилися до важких комплексних переговорів, і я особисто їм усім ще раз дякую. Я їм особисто подякував і дякую ще раз. Ця угода була б неможливою без наших союзників: Німеччини, Польщі, Словенії, Норвегії і Туреччини. Вони всі стояли з нами. Вони підтримали нас і прийняли сміливі рішення, звільнивши в'язнів, які перебували в їхніх країнах, і надавши логістичну допомогу, щоб повернути американців додому. При цьому також Джейк Саліван, радник президента США з безпеки, уточнює, що в білому домі не бачить зв'язку між переговорами щодо обміну ув'язних за РФ та війною в Україні, тому що це робота на різних напрямках. І як зазначив радник, на напрямок щодо звільнення українських заручників або утримуваних осіб стосується практичного питання створення цього обміну. Інший напрямок набагато складніше питання, коли українці будуть лідирувати, зокрема щодо зміни ситуацію на полі бою. У мене два питання чи Доцільно, взагалі, навіть через посередництво багатьох згаданих Байденом країн домовлятися про щось з путіним, для чого був цей направду найбільший обмін з часів холодної війни, і зрештою, а чому там не було українців? Чи це зовсім інший трек, який і не може бути пов'язаний? Бо все-таки ну не те, що ми ображені, але питання це собі ставимо. Ну, во-первых, э, все правильно делают Соединенные Штаты, то есть э, главная ценность для них — это жизнь граждан, поэтому менять на одного на десять или одного на сто, как, э, или как-то еще, точно так же, как Израиль, кстати, делает, то есть э, освобождают при любой удобной возможности, при любой представившейся возможности. Поэтому говорить там с Путиным, ну, хоть с дьяволом, там, ну, в принципе, что... Путиным это одно и то же. Нужно разговаривать, чтобы освободить собственных граждан. Такова должна быть позиция цивилизованного государства. То же самое касается Германии освобожденного э, Рика Кригера, который к смертной казни в Беларуси был приговорен. Тоже чисто манипулятивная история для того, чтобы побольше, как говорится, набить... Э, обменный фонд, как бы это цинично не звучало, но вот Путин с Лукашенко именно так это видят. А, вообще Трамп уже э, начинает подкритиковывать. Я понимаю, что ему обидно, что это не за его каденцию произошло, потому что это действительно в ну, скажем, еще не в разгар, но в начале предвыборной гонки освобождение американского гражданина, ни одного, кстати, это большой шаг. И на это можно тоже играть. Смотрите, мы его освободили. Вот мы о своих граждан беспокоимся. Трамп сейчас поднимает вопрос, сколько вы заплатили, что вы еще обещали и так далее, и так далее. Но я напомню, там помимо нескольких граждан США, Германии... Там есть еще довольно большое основное количество российских оппозиционеров, которых выдали, и крайне интересно тех, кому отда... про тех, кого отдали России. То есть если мы говорим про, в принципе, красную дорожку, которую... К самолету подкатили с этими прибывшими. Путин лично приехал, приехал Белоусов, приехал Бастрыкин, там кто-то еще приехал, Патрушев, по-моему, тоже, то важность тут э, действительно для Путина лично даже, она велика. А первым вышел Красиков Тергатенский убийца или убийца на велосипеде, как его еще называют, который э, убил. Хангашвили, mm -hmm. э, заш, офицер ФСБ, э, да, давняя, давняя дружба, точнее знакомство с Путиным. Ему даже сейчас приписывают э, то, что это, это именно Красиков, э, ну, короче, по какой-то странной причине. так-так-так. Да -да -да. От біл повідомляє да -да. про те, що не винятково не виняток, що цей також причетний там а руки його замарані в цій крові. А Путін, бачите, зустрічає, і каже «здорово». О, як здорово дійсно та Бориса, що такі вбивці, кілери а повертаються, бо він йому наступне замовить. І наскільки він дійсно міг бути причетний і до смерті Сапчака. Вот очень интересный момент. Я обратил внимание, когда Путин обнимает этого Красикова, он его как-то потом резко как от себя так отдернул, и Красиков замялся и куда-то в тенек, в кепочке пошел, пошел, пошел. Вот сейчас вы увидите этот момент, я да, на него да, обратил я. внимание. Угу. Вот смотрите, он его так раз, я как отталкиваю, все, дальше да, э, да. Красикова нет. Красиков уходит туда в тень и становится... Плюс для Путина важны были тут несколько персон, семейная чита вот этих дульцевых, тоже шпионы, которых в Словении взяли, с детишечками, видите, как они идут, ага, как ой, будто да, слеза, значит, не шпионы вовсе. Ага, ага. А, а что касается Красикова, мы увидим в ближайшее время. Знаете, есть два варианта. Либо он что-то рассказал там. Э, из, за что его просто изничтожат? Ну, скажем, отчасти сердечко не выдержит. Либо он держался до последнего и будет представлен к госнаградам, а может нечто среднее. Будет представлен госнаградом, мол, мы же своих не бросаем, да, а потом где-то, ну, на отдохнуть поедет в Сочи и его там случайно водный велосипедик переедет. Поэтому все возможно по Красикову. И еще вылез же этот наш пятница. Конечно вылез Медведев и сказал пусть те, кого выдали э, туда, пусть значит они имена меняют и так далее. Почему он это сказал? Я напомню просто историю Скриполя. Это же офицер Гур, двойной агент британской разведки и офицер Гур, он кадрами руководил, он сдал британской разведке огромное количество российской зарубежной агентуры. Потом Скрипаля поменяли, потому что он крайне ценен был для, для, британцев. И Россия за ним вслед отправила Петрова и этого Башарова или Баширова. Башаров. Не, Баширова. Ну, в общем, неважно. В Солсбери тогда травить его новичком. То есть, даже если тебя обменяли и выдали, если ты, по мнению Путина, предатель, то за тобой будут долго гоняться и пытаться тебя отравить а хотя знаете что вот по скрипалю его ничего не, не не научил то есть то что он проработал на британскую разведку его британцы потом забрали поменяли он все равно считал аннексию крыма нормальной Ну, то есть... ну, так, це так. Да, це воно там, хоч що роби, що не роби, у кого вже воно таке зацементоване, ця імперськість або я не знаю, як це ще назвати, то вони такі вважають. Борисе, будуть нові завдання тепер для повернених кілерів Путіна? Ні, в даному випадку не буде. Тобто, по мнению Путіна, ФСБ, там, ГРУ. Эм... не предателей, какие-то оппозиционеры для них выехали, да, пожалуйста, едьте себе. Но двойных агентов, которые предали э, родину, таких нет. Поэтому есть иностранные, как они считают, различные, например, они же Гершковичу э, вменяли, что он там про Урал вагонзавод собирал информацию, угу. вменяли, но он для них иностранный агент, он не свой, который продал и предал, Поэтому никто в данном случае навряд ли кого-то будут посылать. Но с Красиковым этим интересно, насколько же он ценен все-таки для Путина, что ну, есть информация, что даже Навального готовили на обмен именно из-за Красикова. То есть, и тут ведь все-таки важно, рассказал он что-то, будучи там, или нет. Ага, Я думаю, в ближайшее время мы об этом узнаем. Та ще Шольц скаже, що насправді було непростим це для нього рішенням. Правохоронні відомства ФРН і члени правлячої коаліції, хвалиться рішення після ретельного обговорення. Було проінформовано опозицію. Така угода з Кремлем була необхідна, щоб допомогтися звільняти російських політв'язнів і утримуваних у в'язницях РФ і Білорусі громадян ФРН і ша зазначив бундесканцлер. А ви вже згадували про Наваль... Навального. Саліван також згадував і каже: не встигли там. Але ж Путін би й не видав Навального. Це очевидно. І що все таки для бундесканцлера стало таким? Ну. останию краб, лише повернення и турбота про своих гражданах. Че все-таки можливо действительно, что все тримало вид краси, и вы решили отпустить? Нет, то такие обмены месяц-два не готовятся, они очень долго готовятся, переговоры ведутся. Я думаю, что Путину наоборот выдать Навального было э, выгодно, и не пускать его потом в страну. Он бы превратился, условно говоря, там, ну вот... Ну, да, Функция, сказали, как у Тихановского у, -у, -у. у него появилась, оппозиция в изгнании. Да. Это совершенно иная история. То есть одно дело, ну, Навальный же принял, что даже после отравления он возвращался и э, в тюрьму сел. То есть он знал, что его поставят, знал, что надолго. И, и в общем-то, он рассчитывал, что российский режим, наверное, рухнет в обозримом каком-то будущем. И тогда он выйдет, и вот он, я... Поэтому вот так вот. Не успели, ну да, вопрос такой. Но Путину выдать Навального, который бы где-то из Чехии или потом или из стран Балтии вещал бы, какая Россия нехорошая, конечно, ему идеальная картинка. Да даже самого Навального из-за границы бы не воспринимали как проактивную оппозицию, мне кажется. Ну, не, не все, по крайней мере, воспринимали. Поэтому я думаю, что выдал бы, Красиков для него гораздо более оценен. Если уж он проговорился про этого Красикова даже в интервью Такеру Карлсону, что, мол, держит, человек выполнил долг свой, а его держат там незаконно. Так что думаю. Такого цінного елемента просто таки ну ось тепер здорово. Здорово, що всі вбивці зібрали зібралися, каже кремлівський терорист світі номеродин. Будемо стежити за розвитком цієї ситуації. А європа вчиться жити без сполучених штатів Америки на випадок, якщо переможе Трамп та й на загал, в принципі зрозуміли, що потрібно вже очевидно починати. Пише про це видання Financial Times і каже, що готуються зокрема і дбають про те, як можна зменшити ризики потенційної вразливості ЄС способи пом'якши негативних наслідків і економічних і в плані збільшення внесків оборони України, і не лише чи не запізно почали, і чи правильний ось цей хід? Бо на правду ну хто б не приходив, змінюється адміністрації, змінюється все. Можна співпрацювати, але треба ж і такі подушки, щоб і на себе розраховувати, яка має бути ця соломка, на яку яка, яку підстелити варто буде європі, щоб впасти легенько. Я бы здесь, я не согласился бы с этим мнением, что нужно учиться жить самостоятельно, если придет Трамп. Нет, я бы перефразировал, что нужно учиться платить по счетам и платить больше, если придет Трамп. Трамп не говорит, что мы прощаемся с Европой, или мы выходим из НАТО, или еще что-то. Он говорит, вы будете справедливо платить. Он же чисто просто через призму справедливой оплаты. Говорит, вы Почему США платит за вашу европейскую безопасность? Давайте минимум 2% расходы на военные э, нужды, и все вынуждены поднимать эти расходы там, на миллиарды из-за того, что Трамп настращал там, всех, э, начали наконец-то нормальные выделять э, средства на оборону. Потому что играть и думать, как «Орбан, ой, Украина буферная страна, нас защитит, мы ее в НАТО не возьмем нет, так не получится. То есть вы либо тратите в том числе на помощь больше на помощь Украине и себе, либо тогда, ну будьте готовы, что вас там чуть ли не голыми руками возьмут. Поэтому он запускает про то же самое про все остальное, про там климатическое соглашение, там парижское вот это климатическое. Трамп говорит, Китай первый по выбросам, а США больше платит. Это что за дела такие? А что Китай бедный, что ли? Нет, давайте справедливо либо мы выходим оттуда, либо заставляйте Китай платить. То же самое. Да, он, смотря через призму денег и, по его мнению, справедливых э, оплат, он убирает вообще э, морально-этический аспект куда-то очень далеко. То есть, дайте денежки, будем помогать, дайте денежки, будем воевать. И так далее. Он не понимает, что есть история про справедливость, про лидера демократии, который в принципе взял на себя ответственность по защите демократии во всем мире. Ему и вот здесь как раз это его минус, что где денежки э, несправедливые, они все же деньгами измеряются, правда? Можно же было посчитать, например, и сказать, что слушайте, если мы Украине не дадим там эти 61 миллиард, ну там не все, далеко не все, нам, ну ладно, 61 миллиард, то тогда Украина, если проиграет, там Россия значит, захватит часть Украины, э, и нам это обойдется гораздо дешевле. Ну, дадим там что-то на восстановление, потом миллиардов 20. То есть если чисто деньгами измерять, то тогда, конечно, оно так выходит. Но мы же понимаем, что если бы все измерялось деньгами, тогда по большому счету мир между собой разделили бы диктаторы и все. Та 100%. ресурсами і грошима поділили би все за без жодних домовленостей по дзвінку, як то кажуть, Да, оцей диктаторський клуб по інтересах вбивчих і кривавих. Добре, що це розуміння приходить. Борисе вдячна безмежно вам за те, що ви надаєте розуміння подій внутрішніх, воєнних, дипломатичних, політичних. Спасибі за вашу роботу, позицію та за ваш час. Ми з вами побачимося вже наступного тижня. На початку бережіть себе на все добре. Борис Тізенгаузен, політехнолог Ірина Узлова, моє ім'я. Підписуйтеся, будь ласка, друзі, на ютуб Бориса. Легко знайти активне посилання великими синіми літерами Тізенгаузен, Зенгаузен тепайте на нього і переходите одразу. Там ще більше аналітики, ще більше спілкування з вами та ще більше корисної інформації. І на Ютуб 2.4 четвертого теж підпишіться. Будь ласка, ваша підписка дозволяє нашим розмовам просуватися його просторами. Бережіть себе, вірте в збройні сили України. Побачимось і переможемо.